приглашал кто? Яхим, мы звали сюда эту кучку гостей и нервов. Не было такого, бас. Не звали. Он сам приперся. Сам, значит. Ах да, ты же собрался здесь все подкручивать. Да будет тебе известно, не бывает даже малейших случайностей и совпадений. Система во всем и везде. Хороша ваша система. Так это вы виноваты? А? Строители руины бараков. Это же вы лепите несуразные постройки. Кто мешает узнать, что нужно строить? Кто не дает понять грандиозность замысла? Может, мы? Яхим, это мы мешаем двуногим насекомым оставить болото и стать творцами? Нет, бас. Они сами городят, что попало. После сами все рушат и ищут виновных. Ты слышишь? У нас другого материала нет. Работаем с тем, что вы направляете. Перерабатываем и возвращаем вниз. Исполняем любые ваши желания и мечты. Кто ж виноват, что они у вас насквозь такие? А ты задумывался, что будет, если разгрузить вас от тяжести? Убрать пороки? Что будет, если прекратятся войны? Если мы свернем ловушки? Вы же сожрете все вокруг, а потом приметесь доедать друг друга. Вам же всегда мало. Ты видел, что бывает, когда они расчеловечиваются? Тебя и таких, как ты, первыми пришьют гвоздями креста. Нет, потом, конечно, назовут вашими именами проспекты и бульвары, но распнут, как пить дать. Будь уверен. Мальчик увидит все, что задумано, а для тебя проход закрыт. И не понял ничего. Разговор окончен. Потерял здесь смертный. Может, приглашал кто? Яхим, мы звали сюда эту кучку гостей и нервов. Не было такого, бас. Не звали. Он сам приперся. Сам, значит. Ах да, ты же собрался здесь все подкручивать. Да будет тебе известно, не бывает даже малейших случайностей и совпадений. Система во всем и везде. Хороша ваша система. Так это вы виноваты? А? Строители руины бараков. Это же вы лепите несуразные постройки. Кто мешает узнать, что нужно строить? Кто не дает понять грандиозность замысла? Может, мы? Яхим, это мы мешаем двуногим насекомым оставить болото и стать творцами? Нет, бас. Они
сами городят, что попало. После сами все рушат и ищут виновных. Ты слышишь? У нас другого материала нет. Работаем с тем, что вы направляете. Перерабатываем и возвращаем вниз. Исполняем любые ваши желания и мечты. Кто ж виноват, что они у вас насквозь такие? А ты задумывался, что будет, если разгрузить вас от тяжести? Убрать пороки? Что будет, если прекратятся войны? Если мы свернем ловушки? Вы же сожрете все вокруг, а потом приметесь доедать друг друга. Вам же всегда мало. Ты видел, что бывает, когда они расчеловечиваются? Тебя и таких, как ты, первыми пришьют гвоздями креста. Нет, потом, конечно, назовут вашими именами проспекты и бульвары, но распнут, как пить дать. Будь уверен. Мальчик увидит все, что задумано, а для тебя проход закрыт. И не понял ничего. Разговор окончен. Потерял здесь смертный. Может, приглашал кто? Яхим, вы звали сюда эту кучку гостей и нервов? Не было такого, бас. Не звали. Он сам приперся. Сам, значит. Ах да. Ты же собрался здесь все подкручивать. Да будет тебе известно, не бывает даже малейших случайностей и совпадений. Система во всем и везде. Хороша ваша система. Так это мы виноваты? А? Строители руины бараков. Это же вы лепите несуразные постройки. Кто мешает узнать, что нужно строить? Кто не дает понять грандиозность замысла? Может, мы? Яхим, это мы мешаем двуногим насекомым оставить болото и стать творцами? Нет, бас. Они сами городят, что попало. После сами все рушат и ищут виновных. Ты слышишь? У нас другого материала нет. Работаем с тем, что вы направляете. Перерабатываем и возвращаем вниз. Исполняем любые ваши желания и мечты. Кто ж виноват, что они у вас насквозь такие? А ты задумывался, что будет, если разгрузить вас от тяжести? Убрать пороки? Что будет, если прекратятся войны? Если мы свернем ловушки? Вы же сожрете все вокруг, а потом приметесь доедать друг друга. Вам же всегда мало. Ты видел, что бывает, когда они расчеловечиваются? Тебя и таких, как ты, первыми пришьют гвоздями креста. Нет, потом, конечно, назовут вашими именами проспекты и бульвары, но распнут, как пить
тебя проход закрыт. И не понял ничего. Разговор окончен.